И сегодня с нами Ренат и я. Его зовут Ваня, а я Ренат. Это мой планшет. Кстати, это сам я принял в видео. Сегодня мы ничего не будем показывать, ничего не указывать. Ни в что не будем играть. Я уже повторил, блин. Нет. Я повторил, что ничего не будем играть. Короче, Сегодня я свое видео назвал «Гром. Настоящий кошмар». Здесь сейчас, думаю, не так надо. Здесь как будто видно торнадо. Посмотрите, сейчас здесь гром, видите, смотрите, гром простой. Вы ничего не видите? Гром простой просто. Смотрите, там какая-то линза. Ее оторвали. Ой, ее отрезал гром. Да. Уже выпускаются листики. Да, вот листья выпускаются. Здесь не видно вам. А нам все видно. Ну, потом ничего. Потом все это покажу. Ну, это было короткое видео. И это было короткое видео. И с вами был Ваня и я, Ренат. Всем пока!